ребятки, вы на канале Лоскутниковой Полины. И сегодня мы будем делать кошелечки. Сначала складываем лист пополам. Любой лист. Вот так. Вот так. Лист пополам. Дальше разворачиваем его, и у нас получилась вот такая линия. Разворачиваем и заново с ней сгинаем. Разгинаем, у нас получились равные части вот так и вот так. И мы загинаем уголочки. Один уголочек вот так вот, смотрите, загнули. Вот у нас так, и мы загнули. И второй уголочек также. У нас должно выйти вот так. А дальше мы делаем с другой стороны. Один уголочек и второй. Вот так. У нас получилось, не знаю как назвать, но у нас получилась вот такая штучка. Дальше не до конца, но мы загибаем вот этот уголочек в серединку. Вот так. И с другой стороны также. У нас получилось вот так. Дальше мы вот это загинаем в середину. Сейчас я вам покажу. Загинаем в середину. Смотрите, у нас было так, и мы просто загнули вот так. У нас получилось вот так. И с другой стороны также. Пока легко. Дальше будет тяжелее. Вот так вот. Должно выйти. Переворачиваем. Вот так вот. Переворачиваем. И опять вот этот уголочек сгинаем в серединку. Смотрите, развернули мы, да? И этот уголочек сгинаем в серединку. И с другой стороны также. Вот так. У нас должно получиться вот так. Теперь мы разворачиваем вот так вот. И сгинаем пополам. Пополам. У нас получилась вот такая штучка. Мы загнули пополам, да? Видите, у нас стало два отделения, да? И из любого отделения мы вытаскиваем уголочек. Это, в принципе, легко. Вытаскиваем уголочек. Загинаем. И кошелечек готов. Потом вы можете украсить чем хотите, наклеечками, пуговками. На этом все. С вами была Лоскутникова Полина. Подписывайтесь на канал. Всем пока-пока.